Добрый день! Вы на канале Travel with a Smile, и мы продолжаем наше путешествие по Италии на автомобиле. Сегодня городок на холме – Монтепульчано. С самого начала мы не стремились в большие города. Нам хотелось почувствовать Италию через маленькие, почти камерные городки. Монтепульчано именно такой. Здесь важны не только площади и соборы. Атмосферу создают детали. Камень под ногами, цвет черепичных крыш, перезвон колоколов и бокал вина в конце дня. В этом фильме утро в тосканском доме, прогулка по городу, подъем на башню, колокола, вино, дегустации. Присоединяйтесь к нам, подписывайтесь и поехали! Утро в тосканском Падере, так в Италии называют загородное поместье, начинается без спешки. Над лесом медленно поднимается солнце. Хозяин рассказывает, что в этих местах водятся волки, и иногда они подходят совсем близко, охотясь на овец. Здесь легко дышится. Мы в предвкушении интересного дня. Наверное, именно за это ощущение мы и любим путешествия. А как путешествуете вы? Куда любите возвращаться снова и снова? Завтрак в небольшой столовой. На стенах старая утварь, сельские инструменты. Очень атмосферное место. Скажем честно, завтрак нас немного удивил. Все просто. Кофе, тосты, масло и джем. Хозяин говорит, это традиционный итальянский завтрак. Что ж, пусть так и будет. А мы отправляемся в Монтепульчано. Прогноз погоды на нашей стороне. Переменная облачность, приятная температура и настроение у нас, как всегда, отличное. Мы готовы впитывать новое. Утро следующего дня, друзья. Мы продолжаем наше путешествие по Италии. Сегодня мы знакомимся с регионом Монтепульчано. Вчера была Пьенца. Ссылки в описании. Приглашаем. Монтепульчано появляется сразу, на холме. Город стоит на вершине и окружен полями, виноградниками, оливковыми рощами и стройными рядами кипарисов. Издалека доносится колокольный звон. После нескольких дней путешествия мы можем сказать, что начинаем узнавать и понимать стиль небольших итальянских городов юга Тосканы. Такие города строили на высоте не ради красоты. Знакомство с городом мы начинаем с крепостных стен. Здесь много воздуха и простора. Ну что, мы на стене старого города. Монтепульчано. Это красиво. И это так атмосферно очень. Да. За нами тосканские холмы. Да, красивые. Родина вкусного вина. Входим в город через главные ворота. Традиционно справа и слева небольшие лавки. Здесь продают хлеб, вино, сыры, зелень. Наше внимание привлекает витрина винного магазина. Футболки с надписью «Берегите воду, пейте вино» или «Вино дешевле, чем терапия». Как вам такое? Ну, тут не забудешь про то, что нужно выпить бокальчик вина. Заходим. Да, этот регион знаменит своим вино Нобеля, да? Вот, и уже прям с утра можно начинать дегустацию. Перед нами современный дегустационный аппарат. Аппарат называется «Помоги себе сам». Выбираешь вина, оплачиваешь, получаешь карточку, и аппарат наливает порцию. Интересно, влияет ли такой формат дегустации на восприятие вина? Мы вспоминаем посещение винодельни Торо Аккона. Там рассказ гида и его эмоции на 100% повлияли на наше восприятие. Для настоящих ценителей присутствие сомелье – это почти ритуал. Он влияет и на настроение, и, возможно, на вкус. Ну что? Очень красиво. Это как раз вкус, можно сказать, чувствуешь, начинаешь. А мы тем временем продолжаем прогулку.
Чем ближе продвигаемся к центру, тем больше туристов. Это логично. Мы выходим на главную площадь. Открытое пространство квадратной формы окружено древними зданиями. Площадь выглядит очень кинематографично. Кажется, будто пару часов назад здесь разобрали декорации фильма о рыцарских турнирах и королевах, бросающих белый платок. Эти стены точно помнят такие сюжеты. Монтепульчано – город с многовековой историей. Здесь сменялись эпохи, но площадь всегда оставалась главным местом. Турист устал? Даже на скамеечку не смог сесть, забраться. Мы не будем углубляться в историю, просто посидим на этих ступенях и почувствуем город. Наше внимание привлекают отшлифованные камни мостовой, поросшая мхом кирпичная кладка, каменные ступени, столько фактуры, характера и памяти. Где мы сидим? Черт что знает. Мы на древних ступенях сидим. Да, на каких-то древних. Монтепульчано. Тут такое все фактурное, все такое древнее. Интересно. Уже издалека слышен колокольный звон. Это мы. Да. Взгляд скользит по древним поверхностям. А площадь живет своей жизнью. Фонтан, кафе, туристический автобус. Никому нет дела до того, о чем могли бы рассказать эти камни. Глаза поднимаются вверх и упираются в башню, возвышающуюся над площадью. Похоже, там есть смотровая площадка. Мы покупаем билеты и входим. Сначала проходим через архив с толстыми старыми книгами. Это впечатляет. Дальше узкая и крутая каменная лестница. Ну, очень узко и очень круто. Девушка сказала, следуйте указателям. Ну, указатель на террасу. Выходим. Поднимаемся выше. Это настоящее испытание. Останавливаемся на промежуточной площадке. Но нам этого недостаточно. Мы хотим наверх. Пыхтим, но продолжаем подъем. Вот старый механизм башенных часов. Часы это вот эти. Это механизм, да, для часов. Механизм часов, да. Вот висит гиря, и она двигает стрелки. Ну, пошли дальше. Понимаешь, когда ты хочешь приключений, ты их обязательно найдешь. Даже за деньги, даже заплатишь за них. И вот мы на самой высокой точке. Перед нами великолепная картина, крыши города, площадь и бескрайние горизонты Тосканы. Давайте мысленно полетаем над этой красотой. Мы выше птиц. Чувствуете? Снова доносится колокольный звон. Как красиво сходятся крыши. Вид, конечно, шикарный отсюда открывается, нечего и говорить. Оно того стоит. Такие города строили на высоте не ради красоты. Холм был защитой, стены – необходимостью. Сегодня все это история и красивый пейзаж. А вот и главный колокол. К нему можно подойти совсем близко. Колокольный звон в итальянских городах был голосом событий. Он собирал людей, предупреждал об опасности, напоминал о главном. По-прежнему в Монтепульчино, по-прежнему за нами холмы Тосканы. Сегодня такое красивое фактурное небо, такая живописная картина. Правда наслаждение? Приезжайте, если не были. А если еще хотите подегустировать чего-нибудь, то вам сюда. Тут тоже приезжайте. Да. После башни самое время зайти в собор. Церковь Святого Августина стоит здесь с XIII века.
Монтепульчано соборы не стараются впечатлить снаружи, зато внутри все построено на величии и тишине. Горят свечи, тихо бродят туристы, пространство словно замедляет шаги. Старая Италия действительно пропитана религией. Теперь хочется отдалиться от суеты и затеряться в узких улочках. Под ногами старые камни. Над головой почти смыкаются крыши домов. Как они здесь в древности ходили, платьями длинными подметали вот это все. В окнах горшки с цветами, на веревках сушится белье. Сквозь историю мы смотрим на сегодняшнюю жизнь. Столько впечатлений. Пора найти уютное место и все это обсудить. И оно находится почти сразу. В Италии кафе и рестораны буквально на каждом шагу. Мы усаживаемся за столик у окна. Людей немного, тихо. Можно спокойно поделиться впечатлениями. И, конечно, вино. Мы выбираем Брунелло ди Монтальчино. Всем, кто с нами, чиз. Брунелло ди Монтальчино. 21 года. Обязательно нам говорили, надо попробовать. Одно из самых известных вин этого региона. На столе традиционное итальянское кушанье. Все простое, очень вкусное и по-настоящему натуральное. Нам понравилось. Итальянская кухня не зря так славится. С вином познакомились, самое время заглянуть в винный магазин и сделать покупки. Мы заходим в винный магазин. Выбор впечатляет, глаза разбегаются. Но одно мы знаем точно, без покупки отсюда не уйдем. Цены впечатляют. Огромное количество бутылок. Мы спрашиваем у продавца, как он запоминает все названия и где находится какое вино. А он шутит, говорит, я не помню дни рождения своих близких, но название вин и прайсы подними ночью расскажу. Профессионал. Продавец задает несколько уточняющих вопросов и начинает свои рекомендации. Мы слушаем внимательно, хочется купить многое. Но, как вы помните, после винодельни Торе Аконе наш багажник уже почти заполнен. Чтобы окончательно убедиться в выборе, делаем глоток вина. Отлично, берем. Довольные покидаем магазин. Счастливый обладатель. Так, перемещаясь по Италии, мы постепенно знакомимся с ее винной культурой. От места к месту, от бокала к бокалу. Итак, друзья, мы выезжаем из Монтепульчано. Но недалеко. У нас в планах посетить винодельню в окрестности. Как тебе прогулка Ничего так. по этому историческому? Находились наверх по винтовым лестницам. Даже поднялись на башню. В общем-то, надо сказать, что 4 часов хватит с головой, чтобы походить здесь и даже посидеть, перекусить где-то. Но желательно приезжать пораньше, потому что парковки очень быстро наполняются, а в сезон, так я думаю, вообще трудно будет найти. Мы минут 15 кружили, пока мы нашли место для парковки, и то нам пришлось идти, наверное, минут 10 до города. Поэтому, если хотите парковку поближе, P1, например, которая находится непосредственно у ворот в город, то тогда, я думаю, что не позже 8:30, 9 нужно приезжать. И тогда будет так. Хорошо. А если вы с удовольствием ходите, то приезжайте, когда хотите. А вообще сейчас тоже пустые. В 4 часа дня тоже пустые парковки. Так что тоже вариант. А мы пока поехали дальше.
Город остается позади, но путешествие продолжается. Дорога ведет среди холмов и виноградников. По пути небольшая винная ферма «Кипарис». Мы решаем остановиться. Так мы заехали на винодельню с названием «Кипарис». Наверное, в честь этих кипарисов назвали винодельню. Вот это их виноградники. Здесь выращивается виноград Санджевезе, самый популярный в Тоскане. Это совсем молодая семейная винодельня. Всего несколько лет назад все начиналось с десятка виноградных лоз и одной бочки в гараже. Дегустацию проводят отец и сын. Дегустация проходит спокойно, без спешки. Каждое вино со своим характером. Six months in the French oak barrels. Для гостей здесь действительно открыты все двери. Компания приглашает на сбор 10-15 человек. За неделю они управляются. Весь виноград собираются вручную. А вот уже возделывание, междурядье, обработка, для этого они используют машины. А вот сюда собирается виноград и уже отсюда перенаправляется дальше вот этими шнеками. Бетонные емкости. В них вино производится по старой итальянской технологии. Рядом стальные, уже современный подход. Здесь вино бродит, а затем поступает в зал выдержки – французские и хорватские дубовые бочки. Каждое вино ждет своего времени согласно характеру и рецептуре. Is it already ready or not? No, it's not ready. It's not ready. It's in the process. As we can see, it's pretty cloudy. Нам это очень интересно. Надеемся, и вам тоже. Напишите в комментариях, доводилось ли вам бывать на винодельнях и где именно. Конечно, мы не уходим без покупки. Желаем этой винодельне процветания и прощания. Thank you so much for stopping by today. Вспоминаются мне кадры, Из Новой Зеландии? нет, из Южной Африки. Когда мы Тойоту, по-моему, или что у нас Да, там да, было, да, было такое. затарили под самое... Это было в Кананкопе. Вот. И вдруг радуга. Красивый день должен красиво закончиться. Над виноградниками и оливковыми рощами раскрывается яркая радуга. Настоящий восторг. Так заканчивается этот день. Вино, тосканский пейзаж и ощущение, что мы были именно там, где нужно. Мы благодарим вас за то, что были с нами. Делитесь впечатлениями в комментариях и ставьте лайки, если вам понравилось. Подписывайтесь, чтобы не пропустить следующую серию. Она уже на подходе. А мы, как всегда, желаем вам мира и добра.